можно еще? Конечно. 5-6, бургер снова будем есть. Спасибо! Да как же... Да не видела я никакого сочного вкусного бургера. Ой. Лили! Не переживай. 7-8, Энди голодным мы не бросим. Да, это просто чудо! Смотри за бургером. Лили, смотри на меня. Можешь повторить? Я? Ты думаешь? Ну ладно. Нет, что-то тяжело после бургеров. Пожалуй, прилягу. Отлично! Вот теперь можно поесть. Да?